Друзья, витаю вас. Я извиняюсь за опоздание. Так получилось. Ну, начнем с... Сегодня 24 августа 2026 года. 18 часов 25 минут по Берлину, 19:25, соответственно, по городу Джохару. Я вас всех, друзья, приветствую. Сегодняшний наш стрим называется «Провал операции ФСБ. Взрыв в Центральном детском магазине в Москве в День независимости Украины в 2025 году». Об этом и многом другом давайте поговорим. Я смотрю, троллятина тоже не спит. Ну, также все наши на месте. И немножко подвисает, да? Или вроде нет. Посмотрим сейчас, как это все работает. Все работает. Вроде бы все работает. Стрим у нас идет на YouTube-канале Reality и на канале в TikTok Аслан Арцуев. Всем тем, кто находится в оккупированной Ичкерии, либо в фашистской России, пожалуйста, заботьтесь о вашей безопасности, будьте осторожны. Все остальные, заходите, мы вам рады. Так. И в начале своего стрима, этот стрим, как вы из названия понимаете, будет посвящен Украине в первую очередь. Хоть, конечно, мы будем говорить о террористической банде ФСБ, которая сейчас терроризирует Украину. Сегодня 24 августа, в Украине День независимости. Это главный государственный праздник страны. И то, что Украина независима, и что на этой территории, в этой стране живут свободные, смелые, отважные, достойные люди, мы видим каждый день. И с этой 35-й годовщиной независимости Украины я поздравляю всех украинцев и себя, которые целиком и полностью за Украину, поддерживают Украину и будет до конца своих дней ее поддерживать. Свободную, независимую, украинскую Украину. Вот так вот, чтобы вы знали. И сегодняшний наш стрим называется именно так, как я вчера вам и говорил о том событиях, которые как раз я упомянул и вчера, и часто упоминаю, о том, что происходит в Украине. Почему в прошлом году ФСБ устроила террористический акт в Центральном детском магазине. Но так как Украина за Украину Бог, и Украина ведет священную войну, Бог ее уберег. Уберег от большого горя, от большой беды, которую готовили. И, к сожалению, за все это время я не видел, чтобы украинские блогеры, украинские разные журналисты об этом говорили. К большому сожалению. Хотя я об этом кричу, говорю, и это очень-очень важно. Это очень важно, друзья. У меня тогда по горячим следам был написан текст. Я бы хотел бы эти тексты озвучить, напомнить заново. Я его написал 25 августа, первый свой текст. Потом я еще писал и буду сейчас это все рассказывать вам. Ну и, конечно же, это касается русских. Русские. Вас взрывают, вас убивают, вас обворовывают, вами пренебрегают, да, вас вообще ни во что не ставят. Ну сколько вы это будете терпеть? Вот текст мой называется, я его написал на второй день после этого теракта, неудачного теракта для ФСБ. ФСБ против Центрального детского магазина. 24 августа 2025 года, в День независимости Украины, в Центральном детском магазине на Лубянской площади Москвы прогремел взрыв.
Официальная версия, якобы разгерметизация газового баллона на третьем этаже, была подозрительно быстро озвучена российскими СМИ. Сообщалось, один человек погиб или тяжело ранен, трое получили ранения, здание эвакуировано. Следственный комитет возбудил уголовное дело. Однако картина, скорее всего, иная. Офицер ФСБ Алексей Титов переносил самодельное взрывное устройство СВУ, которое сдетонировало. Либо при установке, немножко буду дополнять свой текст, потому что появилась и позже информация, и я уже по-другому немножко вижу эту всю ситуацию. Судя по характеру ранений, он находился в самом эпицентре взрыва. Последствия: ампутация обеих ног и руки с высокой вероятностью гибели. Трое других получили легкое ранение. Ретроспективный прецедент. 18 ноября 1994 года при попытке закладки самодельного взрывного устройства на мосту через реку Яуза произошел преждевременный взрыв. Исполнитель Андрей Щеленков, сотрудник нефтяной компании «Ланака», по документам капитан ФСБ или российской армии, погиб на месте. Его личность раскрылась именно благодаря этому провалу. Щеленков состоял в банде ФСБ Лазовского. Тогда готовилась первая широкомасштабная агрессия России против Чеченской республики Ичкерия. И по всей России гремели взрывы, приписываемые дудаевцам. Самоликвидация Щеленкова показала, кто стоял за этими атаками. Но началась война, и все было забыто. Подобных примеров множество. Самый известный теракт ФСБ – серия взрывов жилых домов в 1999 году, в том числе Рязань. Россия тогда готовила вторую широкомасштабную агрессию против Ичкерии. И при попытке подрыва пятого дома в Рязани были задержаны сотрудники ФСБ. Но главарь учреждения Патрушев объявил, что это были учения. Якобы никакой взрывчатки не было, а в мешках оказался сахар. Совершенно верно. И, как я вам вчера говорил, очень подозрительно, очень сильно похожие. Сейчас, подождите, как у нас идет стрим? Все нормально? Слышно меня? Видно? Дело в том, что тогда были задержаны очень подозрительно похожие на Гиркина, Бородая и на одну вот дамочку, которая с ними была задержана. То есть двое мужчин и одна женщина тогда были задержаны. ФСБ также любит инсценировать якобы атаки на саму себя. Не напрямую, а с намеком. А себя они убивать не намерены, ни даром, ни о дворяне, в кавычках, конечно. ФСБ также любит инсценировать так. Так было 29 марта 2010 года. Два взрыва в московском метро на станции Лубянка в 7:56 и на парке культуры в 8:38 утра. Погибли 39-41 человек. Около 88 были ранены. Следствие назвало виновными дагестанских смертниц Мариам Шарипову и Джанет Абдулаеву. Ответственность якобы взял Доку Умаров. Но факт остается фактом. Взрыв произошел прямо под зданием ФСБ, и при этом не пострадал ни один сотрудник людоедского учреждения. Вся эта цепочка от Щеленкова до взрыва в Центральном детском магазине демонстрирует одну и ту же методичку. ФСБ инсценирует теракты, перекладывает вину на других или создает безопасную атаку на себя. Вчерашний взрыв в Центральном детском магазине стал очередным эпизодом этой провальной спецоперации. Примечательно, что со стороны Украины на ФСБ, главного организатора войны против Украины, реальных атак практически не ведется. Большинство ударов либо символические, как атаки дронов на пограничников. Из известных случаев можно назвать только два. 26 мая 2025 году в Белгороде атака на базу ФСБ с вероятной ликвидацией офицеров. С вероятной. И 24 сентября 2023 года в Курске дрон ударил по зданию крыши ФСБ. Ущерб был минимальным, уничтоженных нет. Других прямых атак по сотрудникам, по структурам или сотрудникам ФСБ, не считая пограничников и агентов, в открытых источниках не зафиксировано. В этой ситуации террористическому учреждению остается лишь имитировать теракты против себя.
Аслан Арцуев, председатель Human Rights Center Ичкерия, 25 августа 2025 года я это написал. Но события дальше продолжились, они получили развитие. Быстро все тогда почистили, вот сразу, смотрите, 0, у меня в YouTube смотрит 0 человек. Только что было больше 100 человек, а сейчас показывает 0. Я думаю, тема зашла, так сказать, для ФСБшников. Им очень нравится эта тема. Очень нравится. Я прям вижу по их реакции. Ну, просто 0 показывает. Вот у меня в чате люди пишут, сколько меня смотрит, показывает 0. Сейчас 1 человек появился. Причем уже 2, 3, 4 комментария появилось. Ну, сейчас рост 48. Короче говоря, работают. Гибнявые, работает. Ну, давайте мы вернемся немножко к теме. Если что, вы мне сообщите, друзья, что там обрыв звука там и так далее. Видно, что очень тема не нравится, очень. Но что поделать? Правду про убийство россиян нужно знать. Дело в том, что 24 августа тогда День независимости Украины, его опять 0 показывает. Вы видите, друзья, скажите, вы видите то, что у меня сейчас в YouTube и в чате 0 показывает? Причем комментарии идут, но показывает 0. Это говорит о том, что мы наступили на нерв, и они реагируют на это, понимаете? Просто им прижали нерв, так сказать. Ну что поделать? Придется говорить правду. И в связи с этим я, конечно же, тогда написал короткий текст. Он очень такой язвительный. И я хотел бы его тоже вам сейчас зачитать. Алексей Титов, новый мессия ФСБ, чей подвиг на Лубянке гремит так, что даже адские колокола в агонии трещат. Пока центральный детский магазин сотрясал его эпический хлопок, доблестный воин тьмы решил, что шарики и буквари идеальный фон для ритуала во славу князя тьмы. Дети, мелочи, когда ФСБ выходит на новый уровень. Не просто похищать, сжигать или вешать, а разыгрывать апокалиптический спектакль, где российские малыши лишь декорация для их мрачного шоу. Сатана уже аплодирует стоя. Лубянка бронирует билеты на следующий акт. А его самодетонатор просто гениальный ход, чтобы не делиться славой шефом. Браво, Титов, браво! В пантеоне героев КГБ СССР тебе и твоему боссу уже ваяют черный гранитный пьедестал. Детишки, которым посчастливилось не стать частью твоего фейерверка, будут зубрить твою легенду в школах, если, конечно, их не взорвут в следующем акте этого цирка. Алексей Титов, ты ли это новый герой ФСБ, чье имя теперь гремит громче взрыва в центральном детском магазине? Пока Лубянка дрожала от хлопка гелиевого баллона, доблестный русский офицер решил устроить там ритуал для своего князя тьмы. И вот в таком духе, короче говоря. Браво, Алексей, браво. Конечно же, это все сатира и черный юмор. Но также есть немножко информации более уже серьезного толка, которую я связал в единый такой текст. И который я тоже в эти же дни написал. Сейчас я посмотрю, когда я его написал. Так, я его 31 августа написал. 31 августа, то есть через неделю где-то, через 6 дней. 6-7 дней его написал. Ну, давайте послушаем, что опять 0 у меня в YouTube показывает. Отлично. Но комментарии идут. Эх вы, защитники России. Какие же вы террористы. Итак, неудавшийся теракт ФСБ. В центральном детском магазине в Москве, массовый расстрел в католической школе в Миннеаполисе и убийство Андрея Порубия во Львове, звенья одной цепи. Неудачный теракт ФСБ в Москве в центральном детском магазине в День независимости Украины. 24 августа 2025 года в Москве в центральном детском магазине произошел взрыв.
В результате пострадал ФСБшный террорист Алексей Титов. Теракт, проведенный именно в День независимости Украины, выглядел как провалившаяся попытка намека на связь с Украиной. Показательно и то, что взрыв в центральном детском магазине российские пропагандисты начали называть хлопком или инцидентом. Хотя некоторые вбросы указывали якобы на возможное нападение террориста Титова по аналогии с инцидентом Зауром Гурциевым, которого взорвал человек, подошедший к нему с якобы диктофоном. При этом повсеместно начали подчистку информации о самом взрыве. Расстрел, второй эпизод, расстрел в католической школе в Миннеаполисе. 27 августа 2025 года в католической школе в Миннеаполисе, США, произошла стрельба. В результате атаки погибли 2 ребенка и 18 человек получили ранения, включая 15 детей в возрасте от 6 до 15 лет и 3 пожилых прихожан старше 80 лет. По данным полиции, все раненые выжили, хотя некоторые получили тяжелые травмы. Нападавший Робин Устман покончил с собой. На оружии и магазинах для патронов были обнаружены надписи на кириллице. Среди них встречались фразы «За детей», «Убить Дональда Трампа», а также антисемитские, антиизраильские лозунги. 6 миллионов евреев уничтожено в Холокосте недостаточно, писал террорист. И Израиль должен пасть. Некоторые источники отмечают, что часть надписей выглядели странно и не полностью соответствовали нормам русского языка, что вызвало предположение о возможном использовании украинского языка или имитации украинского письма. Миннеаполис известен своей крупной украинской диаспорой, одной из крупнейших в США, насчитывающей десятки тысяч человек, что делает город важным центром украинской культуры. Однако ни полиция, ни ФБР не установили связи между действиями Уистмана и украинской общиной. ФБР пока не предоставило комментариев. В то же время российский телеграм-канал «Радио Спутник» связал найденные надписи с украинским языком и сделал отсылки к стрельбе в Керченском политехническом колледже в 2018 году, утверждая, что Уистман якобы вдохновлялся этим нападением. Окончательный лингвистический анализ и мотивы преступления остаются предметом расследования ФБР. Источник krimnews.com. Ссылка имеется у меня. Все я опубликовал и так далее. Стрелок из Миннеаполиса также многократно писал на своем оружии слово «ненависть». Это, вероятно, является отсылкой к футболке, в которой находился стрелок из Керченского колледжа во время нападения в 2018 году. Кроме того, на оружии Уистмана обнаружен символ, связанный со стрелком на параде в Хайленд-парке, США в 2022 году. Источник adl.org. Ссылка также все имеется. Такие же намеки ранее делались и на чеченское сопротивление после теракта 15 апреля 2013 года в Бостоне, совершенного братьями Тамерланом и Джохаром Цернаевыми. Тогда была распространена версия о мести за убийство президента Джохара Дудаева. Дудаев был убит российскими спецслужбами 21 апреля 1996 года. Так, главное, что меня слышно, да, у меня просто, я вижу, что у меня на 0 падает, вот, зрители падают 0, и комментарии идут. Поэтому я иногда начинаю сомневаться, видите вы меня или нет. Но раз вы комментарии пишете, то я думаю, все нормально. Сразу начинайте мне писать, если там звук пропадет или еще что-то, так они обычно делают, чтобы нам сорвать стрим. Ну, давайте дочитаем. Тогда была распространена версия о мести за убийство президента Джохара Дудаева. Дудаев был убит российскими спецслужбами 21 апреля 1996 года во время визита президента США Билла Клинтона в Россию по вопросам денуклеаризации. Как раз сейчас Россия предложила Трампу тему по денуклеаризации. Это такая дежурная у них денуклеаризация. Вот эти сильные мира всего, они считают, что они вот таким вот образом, ну так важно, вальяжно садятся, рассказывают, у нас атомные бомбы, мы весь мир уничтожим и так далее.
Но таким вот образом они нас отвлекают. Да? За год до бостонского теракта на античеченском сайте Кавказ-центр вышла абсолютно бездоказательная статья, обвинявшая США в причастности к убийству Дудаева. Так же, как после встречи Трампа с Путиным на Аляске, в сети появились вбросы и недовольство украинских пользователей действиями Дональда Трампа. Укреплялся нарратив о том, что якобы украинцы недовольны Трампом. Аналогичный нарратив недовольства и подозрительности был внедрен в чеченском обществе в отношении Билла Клинтона. В своих стримах неоднократно призывал украинцев прекратить критику Дональда Трампа, указывая на эту аналогию. Третье. Убийство Андрея Порубия во Львове. 30 августа 2025 года во Львове был убит Андрей Порубий, политик, который на протяжении 3 десятилетий связывал уличные национальные сети с государственными институтами. Это убийство может иметь не только характер устранения противника, но и использоваться для дискредитации украинских националистов, их вытеснения из власти или стравливания внутри украинского общества. И сейчас уже можно сказать, что это может быть связано с антисемитизмом. Не зря в Украине принят закон по антисемитизму. Потому что именно ссылаясь на этот закон, любой, кто будет высказываться, могут гасить. Это очень такой удобный и давно распространенный метод для того, чтобы нейтрализовать. Ну и, конечно же, антисемитизм по факту это фашизм. И он не приветствуется и нежелателен в нормальном обществе. Но это еще и один такой инструмент для того, чтобы воздействовать. Интервалы между событиями составляют по 3 дня, как и в случае со взрывами жилых домов в России в 1999 году, после которых обвинение было возложено на чеченцев, что послужило предлогом для начала второй военной агрессии против Чеченской республики Ичкерия. Практика повторения терактов через 3-4 дня, вероятно, применяется для закрепления информации в общественном сознании. Подобная схема прослеживается и в других операциях российских спецслужб. Указывал я на этот временный интервал в своем стриме на следующий день после атаки в Миннеаполисе 28 августа, сопоставляя временной промежуток между самоподрывом Титова в Москве и нападением в США. Также предупреждал, что через 3 дня может произойти новое событие, интервал по времени по аналогии со взрывами домов в России, за которыми стояла ФСБ и личное, как мы потом поняли, Николай Патрушев. И вот, что я говорил тогда, тоже я тут цитату процитирую, извините уж. Дело в том, что когда производятся взрывы российскими террористами, они чаще всего происходят с интервалом 3-4 дня. Это маленькое совпадение, возможно, случайное. Но с того момента, 24 августа, со дня независимости Украины, прошло как раз 3 дня. День независимости Украины, это как раз указывает на украинский след. Вот этот взрыв должен указывать, но на стороне Украины Бог. Поэтому этот террористический акт не был осуществлен, а террорист сам погиб, или получил тяжелые ранения. Цитата закончилась. Следующий, я цитирую еще себя на 7 минуты, 7 минут 24 минута, про интервал 3-4 дня в стриме «Охота ФСБ», как стрим назывался. «Охота ФСБ на детей от Москвы до Миннеаполиса. Звенья одной цепи», вопросительный знак. Лайв от 28 августа 2025 года. Ссылка, все имеется в этом тексте. А после неудавшегося теракта в ЦДМ неоднократно в обоих стримах предупреждал о вероятной провокации против украинских националистов. Что потом произошло, нападение на Порубия. Главными врагами в глазах мировой общественности могут быть выставлены именно они в связи с и в связке с исламскими радикалами, которые давно запатентованы как зло в западном медиаресурсе. ФСБ взрывает детский магазин, неудачный теракт на Лубянке, который скрывают. Лайв 27 августа 2025 года. Это тоже можно будет посмотреть. Стоит отметить, что оба стрима подверглись DOS-атакам. Сейчас вы видите то же самое. Какие-то аномалии происходят на моем канале, как вы замечаете. Так.
Стоит отметить, что оба стрима подверглись DOS-атакам и набрали аномально мало просмотров. Особенно аудитория достигает, обычная аудитория, если обычная аудитория достигает 100 тысяч просмотров, то первый 27 августа из стримов собрал всего лишь 2000 просмотров, а второй 28 августа всего лишь 14 тысяч просмотров. В своих выступлениях я подчеркивал необходимость обратить внимание на взрыв в Центральном детском магазине и фигуру Титова, как некоторые утверждают, что это был генерал ФСБ. Провалившийся теракт и личность этого исполнителя могут стать ключом к разгадке и, вероятно, помогут предотвратить последующие атаки. Подобная ситуация уже происходила после попытки взрыва Пятого дома в Рязани, когда были задержаны сотрудники ФСБ. По фотороботу террорист оказался очень похож на Игоря Гиркина, того самого, который поджег фитиль войны против Украины, как он сам об этом заявлял. Так вот, такой же фитиль войны против Чеченской республики Ичкерия, очень похожий на Гиркина, поджег взрывами домов вот один похожий деятель. После этого серия взрывов прекратились, однако ФСБ организовала массированную бомбардировку столицу Ичкерии и потом всей республики. Последний массированный обстрел Киева Россия произошел с ночи 27 на 28 августа 2025 года. В результате атаки погибло не менее 25 человек, включая 4 детей, пострадало 63 человека, из них 11 детей. Были повреждены жилые дома, офисы, в том числе здания Британского совета, ЕС, Радио Свобода и Украинская правда, а также другие объекты инфраструктуры. Поисково-спасательные работы продолжались, а 29 августа в Киеве был объявлен день траура. Оба стрима от 27 и 28 августа 2025 года, посвященные в первом стриме неудачному теракту ЦДМ, а во втором обсуждению обоих терактов и их взаимосвязи, включали многократные упоминания и предупреждения для украинцев о том, что эти события связаны и что атака, вероятнее всего, направлена на украинских националистов. После убийства Порубия сомнения почти исчезли, и мое убеждение в том, что происходит целенаправленная атака на украинских националистов, только укрепилось. Таких эпизодов, связанных с попытками дискредитации президента Украины и украинских патриотов, было много. В частности, зафиксировал и выложил на своем канале интересный диалог, где Фейкин общается с украинской журналисткой. Этот разговор происходил на фоне событий с пленными азовцами, захваченными Азовстали, и сожженными российскими карателями в тюрьме, где они содержались. Всего погибли несколько десятков человек, и об этом широко говорили, в том числе российские спецслужбы. Справка. 29 июля 2022 года в исправительной колонии номер 120 в поселке Аленовка, или Еленовка, Волновахский район, временно оккупированная территория Донецкой области. Взрыв в бараке, где содержались украинские военнопленные, в основном бойцы полка Азов, которые были защитниками Мариуполя и Азовстали. По данным разных источников, погибло от 53 до 63 человек, ранено от 73 до 100 человек, до 130 человек. Среди погибших и пострадавших были военнослужащие, сдавшиеся после осады Азовстали в мае 2022 года. В тот момент, когда родственники и соратники азовцев находились в напряженном, психологически подавленном состоянии, Фейгин и украинская журналистка записали видео с намеком на то, что нужно задерживать граждан Украины чеченской национальности, якобы для их обмена на азовцев. Сразу обратил на это внимание. Это была попытка полной дискредитации украинских патриотов из батальона Азов. Но тогда этот эпизод вроде бы замяли. Чеченское дежавю. Фейкин подстрекает брать в заложники гражданских лиц якобы для обмена на азовцев. Так называется это видео. Вы можете у меня посмотреть на канале и в YouTube, и в TikTok. Аналогичная ситуация произошла с убийством Дарьи Дугиной. Бывший депутат и потомственный КГБшник Пономарев, находящийся сейчас в Украине, фактически заявил в беседе с тем же Фейгиным, что ее убили его люди, с которыми он связан, так как президент Владимир Зеленский требует не слов, а дел. Представьте себе. Это был прямой намек на то,
чтобы связать Зеленского с терроризмом и полностью его дискредитировать. Также выделил этот фрагмент и выложил на своем канале, называется «Убийство дочери Дугина. Операция ФСБ по дискредитации Зеленского. Пономарев террорист-провокатор». Отметим, что идет попытка представить Зеленского причастным к террористическим действиям либо военным преступлениям. Именно такими провокациями, которые находили, я бы хотел бы здесь сделать небольшое отступление и сказать, что, знаете, Зеленский может быть не в курсе, да, его просто загоняют в такие рамки, что вот он будет представлен террористом и будет послушным. Либо же он может быть и в курсе, и сам согласен на эту роль, например, Кадыров, который управляет и собирается пожизненно детям передавать, внукам. И, может быть, у Зеленского такие же планы могут быть. Поэтому я не знаю. Тогда я это думал так. Сейчас, исходя из коррупционных скандалов и связей с российскими спецслужбами и маркера отношения украинской власти, украинской администрации, офиса президента к чеченскому вопросу, как маркеру, я вижу, что делается не все для победы, а заигрывание с какой-то гибней, с какими-то КГБшниками и так далее. Именно такими провокациями, которые находили отклик в сердцах людей, чьи родственники и друзья погибли и находились в плену, осуществлялась дискредитация чеченского сопротивления, чеченских патриотов и лично президента Джохара Дудаева. Один из случаев особенно сильно подорвал репутацию чеченского государства. Согласно материалам, связанным с делом Салаудина Тимирбулатова, отбывает пожизненное заключение, все участники и свидетели данного преступления либо погибли, либо получили длительные сроки, за исключением оператора, снимавшего казнь, который на данный момент является членом фейкового правительства Ахмеда Закаева. 11 апреля 1996 года на дороге Атаги-Гойская в Ичкерии была захвачена группа из 4 сильно пьяных российских оккупантов. Эта операция была проведена группой бойцов, действовавших под общим руководством или в координации с отрядом, связанным с Ахмедом Закаевым. В 1996 году Закаев был формально командиром для прессы и как бы командиром Урус-Мартановского фронта. На время, видимо, для этой операции он там появился. За короткий период своего командования он не добился никаких военных успехов, кроме пленения этих 4 российских солдат, перевозивших на 2 грузовиках боеприпасы. На этих грузовиках находились практически бесполезные для чеченцев трофеи. Ракеты к вертолету, которых у нас не было, и ТУРС и подобное вооружение. После пленения по распоряжению Закаева их направили на базу, где находился президентский элитный батальон «Борз», аналогичный Азову, под командованием Руслана Хамзата Гилаева. За несколько дней до этого отряд «Борз» активно участвовал в многодневных боевых операциях, и за день до пленения этих 4 русских у Довки Умарова, также бойца «Борз», будущего президента Чеченской республики Ичкерия, погиб его родной брат и другие их товарищи. Солдаты и бойцы находились в состоянии аффекта, были крайне возбуждены и фактически отдыхали после операций, непосредственно самого Довки Умарова среди них не было. Закаев направил пленных на базу, хотя позже утверждал, что якобы приказал отправить их на другую базу. На этой базе произошел трагический случай. Пленных разместили в охраняемой комнате, и Тимирбулатов, один из участников спецназа «Борз», согласился казнить их. В этот момент появился журналист, в кавычках, с камерой и зафиксировал казнь. В 1995 году камеры были редкостью, и наличие видеосъемки было необычным, как и журналиста на секретной базе. Во время казни присутствовали лишь несколько бойцов из отряда и помогавшие им несовершеннолетние пацаны, которые носили еду и просто оказались, во время казни их не было. Они, когда их содержали, и они ночь провели там в каком-то домике, какой-то избушке, и там находились эти несовершенные 13-летние, 14-летние, 2-3 пацана, которые приносили им еду из населенного пункта, спускались к людям, брали еду. Они тоже получили огромные сроки. Тогда командир Гилаев узнал об этом, он немедленно прибыл на место, сильно оскорблял подчиненных и назвал их предателями и агентами ФСБ. Кассету с записью казни уничтожили, но копия все же сохранилась и попала к ФСБ.
Через несколько недель кассета уже продавалась на рынке в городе Грозном. После этого случая Борис Ельцин, президент России, демонстрировал эту запись на каждой своей встрече с западными политиками. Это нанесло огромный ущерб репутации чеченского государства и лично Джохара Дудаева. Через 10 дней, 21 апреля 1996 года, Джохар Дудаев был убит ракетами с российского самолета. То есть Джохар Дудаев был на фоне убийства его группой, спецгруппой, ну их было несколько, но вот одна из его спецгрупп, которые представлялись, что вот чем занимаются люди Джохара Дудаева. То есть они не соблюдают ни правила ведения войны, правила и законы, обычаи войны, и ну вот такие вот террористы, фашисты и так далее. И вот убили Джохара Дудаева. Вспоминая эту аналогию, сразу понял, о чем говорят Пономарев и Фейгин, обсуждая убийство Дарьи Дугиной. Последнее, вероятно, украинские патриоты представляют, что Шамиль Басаев, Докко Умаров, Руслан Гилаев и наши чеченские генералы и командиры были радикальными исламистами. На самом деле это абсолютно 100% не так. Это была тщательно спланированная операция по представлению наших командиров и нашего сопротивления как исламистского. Как сейчас пытаются абсолютных нормальных патриотов, защитников своей страны, Украины, представить каких-то нацистов, фашистов, гитлеровцев. И причем они связаны, конечно же, с исламским вот этим радикализмом, который тоже многие не понимают, что происходит, где они находятся и так далее. Поэтому это очень важно, чтобы украинские националисты, патриоты понимали, что эта грань очень тонкая. И что важно, чтобы здесь, на Западе, относились к вам не как к нацистам. Понимаете? Вот тот ресурс репутационный, его можно вот так потерять. За 2 секунды просто. Мы это уже проходили. Не давать основания им для этого нужно. Это очень важно. Это самое важное на самом-то деле. Это самое важное. Именно поэтому сейчас это такая массированная, большая работа российскими спецслужбами ведется. Это было тщательно спланировано. Мы тогда этого не понимали. Религиозные фанатики даже не приехали бы в Украину, не стали бы взаимодействовать с людьми другой конфессии. Более того, они даже не признают нас за мусульман. И считают нас своими главными врагами, считая нас предателями. Хотя сами являются предателями чеченского народа. От воли чеченского народа отказавшиеся. Для них Россия, они даже не против России. Они против Кадырова, против других чеченцев, против других мусульман. Им такую программу закладывают. Это нужно понимать. Это очень важно. Следовательно, победу над Россией в первой широкомасштабной агрессии России против Ичкерии одержали не религиозные фанатики, а именно такие же патриоты и умеренные националисты, какими были Порубий и представители батальона Азов и других движений. Это важно, очень важно понимать. Аслан Арцуев, председатель Human Rights Center Ичкерия, 31 августа 2025 года. Вот такое вот вам напоминание. Ну и еще вам один текст, потому что это нужно все сохранить. И сегодня годовщина, и я думаю, ФСБ это очень не нравится, раз они тут нас так атакуют. Еще один текст. Так. Нет, это тот же самый текст, нет. Я его немножко откорректировал тогда. Вот такие вот дела, друзья. Мы должны это понимать. России плевать, сколько бы там их детей убивали, сколько их убивали. Знаете, моя хата с краю, ничего не знаю. Это чисто российская такая забава. Не знаю, почему хата говорят, а не изба. Но это очень похоже. Так, я смотрю, здесь троллятина. Сейчас я тогда немножко троллятину успокою, потому что она в этом гостинице я начальник. А то они не дают почитать. Так, все, успокоюсь. Все.
днем рождения, Украина. Аминь, аминь. Знаете, что самое удивительное? Ну все, перестали, просто перестали, больше не пишут. Столько писали, ну, троллятину запустили, ну понятное дело. Это говорит о том, что мы все делаем правильно, друзья. Работаем, Леон, да, гасим террористов, фашистов. Знаете, что самое интересное, друзья? Что за все это время, а, уже год прошел. Я об этом писал, говорил. Добрый вечер, Рафаэль. Добрый, витаю вас. Знаете, что самое интересное? Когда настолько говорю, и ни разу ни одни Гордоны, Мордоны, сколько их там, да, в Украине, которые там миллионные подписчики у них, эту тему не затрагивают. Ну просто это же очевидно. На 24 августа ФСБшник подрывается, ему отрывает ноги и руку. Понимаете? И ну просто об этом нужно кричать во все горло. Нет, тишина. Там где-то журналисты где-то написали, и все, и затухли. Но зато они там нам будут рассказывать там про все, что угодно. Про все, что угодно. Понимаете? Главное, чтобы не говорили, да. Валейк салам, Ахмад, валейк салам. В очереди за бензином времени много. Вот сидят лапти, пальцем чушь печатают. Нет, Петрушенко, это не люди, которые стоят в очереди за бензином. Люди, которые стоят в очереди за бензином, которые смотрят, они даже, я их предупреждаю перед каждым стримом, они даже себя никак не идентифицируют. Это работают фабрика троллей. Фабрика троллей. И YouTube мог бы это запретить, как он может запретить монетизацию. Вы просто задумайтесь. На Facebook, например, есть российская страница, есть кадыровская страница, тоже российская, ну, тоже из их числа. То есть я хочу сказать, что на Западе здесь потакают этому. Да, но основные какие-то каналы перекрыли они, там YouTube каналы где-то там перекрываются. Ну, все остальное работает. Вот как-то так делаем, да. Поэтому, знаете, есть такое вот, я как-то приводил этот пример раньше, когда девушка идет какая-нибудь там в клуб, на дискотеку, она берет с собой некрасивую девушку. Вот Соединенные Штаты, вот для этого им нужна Россия, чтобы на фоне России выглядеть правовой, демократичной, свободной, хорошей и так далее. Но по факту они не дают этому злу исчезнуть, то есть добить его. И для Америки это хорошо, для каких-то там людей там это хорошо. Только вот для нас вот это зло приносит вот миллионные человеческие жертвы. И тогда возникает вопрос, а как это так получается? И нам нужно тогда вот отстаивать свои интересы. Вот мне, например, предлагают здесь на Западе общаться с КГБшниками. Понимаете? Прям к ним туда меня засовывать. Вот я должен повестись на деньги, там, на что-то там, на какие-то положения, на лесть, как им кажется, наверное. Вообще это не про меня. Но и нужно им вот это сделать. И ну как это так? Мне нужно от религии отказаться. Представьте себе, от своих взглядов, от своих принципов, от своего народа отказаться. Чтобы что? Чтобы мне, что ли, было хорошо? Так мне было великолепно. Мне было супер отлично перед тем, как я вышел на этот путь. Понимаете? У меня все было. Абсолютно ни в чем никогда не нуждался. Ну, может быть, в студенческие годы немножко. И я от этого всего отказался. От родственников, от денег, от всех положений. Мне это нафиг не надо. Понимаете?
или люди не понимают, или, я не знаю, больные, может, на голову, я не знаю, может, к врачам вызвать, не знаю. Ну, вот такое вот положение. То есть, вот на тебе денег, на тебе положение, на тебе еще что-то, и ты должен сделать. Не должен. Вы что, у людей есть принципы. Неужели в Америке, я знаю, что есть люди, остались с принципами. Конечно, остались. И мы видели, как это все было на глазах у нас. Понимаете? Невероятно. Вот такая вот вещь. Ну, смотри, ты идешь за русским кораблем. Здесь Дырявый к нам зашел, да, что-то про Дырявых нам рассказывает. Да, про религию, да, какие же вы, блин, жалкие. Как-то так, друзья. Как-то так. Но русская вонь несет, всегда несет кровь и смерть. Говорит привет. Привет, Сергей. Согласен с вами, Аслан. Спасибо, Сергей. Спасибо. Так, что еще я вам хочу рассказать, друзья? Вот смотрите, старое видео. Есть такой фашист, КГБшник старый, Познер, Владимир Владимирович. И он берет интервью. Фашист просто пробы ставить негде. Самый, КГБшник старый, матерый. В Америке, помните, Познер и Донахью, по-моему, в советское время называлась передача. Короче говоря, такой продвинутый на Западе, там, поднятый, там, он якобы там проамериканский, вроде по национальности еврей. И там туда фашист, самый настоящий. Вообще, чеченофоб страшный. Вот он берет интервью. То хитрый, умный, конечно же, фашист. Да. Иногда вызывает какое-то чувство брезгливости по отношению к этим людям, как раньше, может быть, как не расизм, это совсем другое, мы никогда не захотим их уничтожать. Мы просто, может быть, не хотим рядом с ними жить. Как мы не хотим в трамвае сидеть рядом. Но мы не хотим их уничтожать, говорит, и одновременно они нас уничтожали. Это Познер берет у какой-то дамочки, берет интервью. С бомжом или еще что-то такое, может, я слишком грубо, контрастно чувствую, но нельзя его никак назвать расизмом. Действительно, мы не всегда воспринимаем восточную культуру, нам не все приемлемо в образе жизни и морали людей кавказской национальности. Сейчас этот термин так у нас прижился. Прижился. И их методы... Прижил его Лужков, мэр Москвы. Его жена спокойно проживает здесь, в Европе, в Швейцарии, в Австрии. Она очень богатая, миллиардеры. То есть нам кровь, а им здесь, им детям, внукам, миллиарды, миллионы богатства, да? И они знают, что они над нами совершили, эти преступления. Знают Кошман, который людоед, который вместе с Патрушевым грабил чеченский народ. Сейчас в Болгарии, в Румынии, в Болгарии дома понастроил. Живет шикарно просто Кошман. Хорошо живет. Хорошо живет. Зарабатывать деньги, их методы вести вообще образ жизни, клонирование в какой-то степени, как они очень живут как-то очень массово. Клановую хотим. Клановую, да. Если снимают квартиру, там в однокомнатной квартире до 20 человек может поместиться. То есть вот какие-то вот вещи русским людям не совсем приемлемы, даже сравниваю. Понимаете? Я прекрасно понимаю, как раз то, о чем вы говорите, это вообще, классный пример расизма. Во-первых, это не расизм. А причем вот эта дамочка, которая говорит, она такого интеллигентного вида, вы по ней никогда в жизни не скажете, что она какая-то фашнявая, да. Но у них сидит это дерьмо внутри, понимаете? Это грязь, это зло, это тьма в них сидит. Поэтому они убивают, взрывают своих детишек. Поэтому они взрывают своих спящих женщин и мужчин и детей, спящих в своих домах.
Понимаете? Никогда чеченцы не взрывали своих женщин, детей спять. Даже русских не взрывали они, которые взрывали их женщин и детей. Понимаете? И вот она с таким, вот такая студия, все сидят. И вот так они доводили состояние. Это Познер доводит. Познер мог ее заткнуть. Потом он говорит, это расизм. Конечно, во всем мире увидит и скажет, Познер, ты что? Ты не сказал, что это сказал? Как ты позволяешь такое? Говорит, это расизм. Это не расизм. Это русизм. Особая человеконенавистническая форма людоедства просто. Понимаете? Это не расизм. Это русизм. Понимаете? Это совершенно и есть. Расизм не обязательно значит желать убивать. Это... Они желали убивать, они убивали нас, они наших детей убивали, они нашим беременным женщинам животы вспарывали. Они убивали всех, прямо по телевизору говорили. Это сейчас они нам про братство рассказывают. Хотя никакого братства нет, это только по телевизору так, программа такая закидывается. Внутри глубинно это все есть. Русизм, человеконенавистническая идеология, которая идет параллельно с их великодержавным шовинизмом, империализмом, это суть скрепа русского человека, понимаете? И чтобы отказаться от русизма, от империализма, любой русский человек, он предатель, он враг, он хуже предателя, если он выходит из этой матрицы, в которую их туда загнали. Их это устраивает, они бичи, они лежат в собственной луже и чувствуют, что они великие. Понимаете? Что это весь мир им принадлежит. Понимаете? Это вот сущность этих людей. Вот и вы, к сожалению, не видите эту женщину. Вы, наверное, видели это видео. Сейчас оно распространяется везде. Там раскидывает. Но Познер хуже этой женщины. Владимир Познер хуже этой женщины, которая ее представляет. И они там это обсуждают. Так они готовили людоедство против чеченского народа. Так они готовили общественность, чтобы они все пошли, да, потому что не все же скрепные на России, и не все русские на России, а пошли все, и якуты пошли, и буряты пошли, и дагестанцы пошли, и татары пошли, все пошли убивать чеченский народ. Сейчас идут убивать украинский народ, понимаете? Вот с кем нам предлагают жить. Нам предлагают жить не просто вот вы живете в какой стране, оставайтесь, живите. Нам предлагают жить с теми, кто нас убивал сотни лет. Тот, кто нас пытался полностью истребить. Вообще невиновных истребить пытались, понимаете? Это не было, что вот какая-то группа воюет против России, их нужно убить, чтобы Россия стала великой. Нет. Всех мужчин отправили на войну против нацистов, понимаете, другую сволочь, другую свинью убить отправили. Эта свинья послала других нацистов, фашистов убивать. А их женщин и детей, и стариков под ноль истребить изгнали. Более того, не просто это была борьба с чеченским этносом, чеченским ингушским этносами. Это была борьба это был экоцид, это была историческая борьба, борьба с историей, борьба с истоками чеченцев, существование чеченцев, чтобы не осталось. Понимаете? Все 13 лет 1944 года, как депортировали, пока все мужчины были на фронте. Кто там дезертир, кто-то там спрятался в горах, раненый был, там, инвалид. Вот все остальные были на фронте. Всех, когда отправили туда, все 13 лет они уничтожали нашу историю. 3 недели в центре Грозного горел пожар, костер. Свозили со всей территории книги, тептеры, чеченские тептеры. Древнейшие книги с древнейшей массовой информацией. У каждого тейпа, у каждой семьи были свои тептеры, которые вели свою родословную, тысячи лет, которые имеют. Были основные документы, которые хранились всего народа. Это все похищено, разграблено. Понимаете? 3 недели сжигали, просто книги жгли. 3 недели. И 13 лет уничтожали все от могил, плиты, все, вот надгробные камни. Все превращалось в свинарники, дороги, бордюры, дома строили и так далее. Куда не могли добраться, вот нам остались, нам показывают
сторожевые башни. Сторожевые башни мы видим, вот там башня туда-сюда. Так вот, вот эти сторожевые охранные башни, это только то, куда они не смогли добраться. Они их бомбили, с пушек бомбили, из самолетов бомбардировали. Представьте себе. 13 лет ни одного дня не останавливалась антистройка по разрушению, по сносу всего, что есть. 13 лет. Из тех, кого отправили в Казахстан, в Сибирь, вернулось только 30-40%. 60-70% просто погибли. Голод, холод. И там местных зэки, мэки, местных натравливали на них, чтобы убивали. Так продолжалось 13 лет. Понимаете? И нам говорят, какая-то Россия, какая-то там у нее идеология. Это фашизм. На земле, если есть зло, абсолютное беспримесное зло, то оно есть на Лубянке и в Кремле. Понимаете? Вот где это есть. И вот это, ну, я не могу ее женщиной называть. А вроде с виду такая задумывается, как-то еще там, ну, как бы обосновывает. Актриса, наверное. Специально вот навязывает. Не просто случайный человек, который там находится. И это делает Познер и другие пропагандисты, которые сейчас приехали сюда. Посмотрите, здесь вот эти все Ходорковские, вот это Гвоздь, Дождь, кто вот эти все. Это все фашисты. Они пособники геноцида чеченского народа. Они открыто, да, кто-то это делал прямо, называл чеченцев зверьми, людоедами, там убивать, там туда генералы, политики, открыто, Жириновский, лишить их возможности размножаться, то есть стерилизация. Казанцев, Доренко, Невзоров, все эти люди, как они рассказывали, говорили, расчеловечивали чеченцев. Понимаете? А кто-то был мягкий, кто-то аккуратненько все это делал, как Познер, например, другие там деятели. Шевчук, например, есть такой, да, певец, так сейчас весь за Украину и так далее. А ездил на балалайке, играл там, поднимал дух, показывал России, как нужно поддерживать русских солдат, которые пришли уничтожать женщин, детей и стариков. Понимаете? Вот что нам предлагают. Понимаете? Так, давайте дальше. Аслан, этот Познер совсем недавно говорил, что чеченцы не способны жить в демократии. Рано или поздно России придется оставить Кавказ, потому что Россия это демократия. Да, я помню, это тоже я видел. Это фашня, это гибня. Это просто старый маразматик, которого ждет ад. Я надеюсь, в ближайшее время, хотя пусть помучается, пусть хоть 100 лет проживет. Но, слава Богу, есть Бог. И этот подонок ответит за все, что он делал. Как и Невзоров, как гражданин Украины, кстати говоря. И другие ублюдки. И знаете, очень неприятно бывает, когда украинцы, которые борются, абсолютно игнорируют чеченский вопрос. В смысле, когда они Невзорову дают гражданство. Не видим возмущения. Неприятно, когда евреи борются и приглашают Невзорова, который в Израиль, и как будто никого это не касается, никто это не осуждает. А как это так? Когда вас уничтожают, то все должны осуждать. А когда нас уничтожают, так они ваши друзья. Как это получается тогда? Например, Соловьева, например, я все поднял бы друзья, или кто там был, Скобеева, Мабеева, там разные. Вот их бы поднял. Как бы украинцам показалось бы, если бы мы им дали гражданство? Как бы показалось евреям, если бы мы какого-нибудь хамасовца вознесли бы и говорили бы, да, это нормальный парень, там журналист, там борется туда-сюда, так красиво говорит. Как бы это было казаться? Так все нужно мерить на себя, дорогие мои, чтобы потом не было обратного, да, эффекта. Это нету Бога избранных нету. Понимаете, все одинаковые на этой земле, у всех одинаковая кровь. И за богоизбранность немцы они тоже считали себя богоизбранными, заплатили колоссальную цену, до сих пор платят, до сих пор отплевываются от этого. Понимаете, такие вещи. Это нужно понимать. Это нужно понимать.
Познер просто интеллигентный фашист, расист, русист. Да, абсолютно верно. Надеюсь, Кавказ станет единым. Абсолютно тоже я на это надеюсь. Невзор уже на Зеленского гонит, чтобы под новую власть лечь. Асабек, да? Ну, не знаю, не знаю. Не знаю, если не Зеленский, если он гонит на Зеленского, то мы должны быть за Зеленского тогда. Просто Зеленский, на самом деле, Зеленский, ну, пацан просто, который оказался, ну, пацан, 50 лет, конечно, пацану, но оказался в тисках, где ну, ни вправо, ни влево ты не сдвинешься. Тебя просто ликвидируют. Просто прилетит ракета, и все, и тебя не станет. Вот где оказался Зеленский. Ну, раз ты попал в это, раз ты взял ответственность на себя, ну, будь тогда, принимай решение, погибай в конце концов. Если так, ты же выбрал, каждый день же украинцы, мужчины, женщины, дети, старики гибнут ведь каждый день. Ну, раз ты президент, у нас, наши президенты все погибли. Ни один президент не сбежал. А нам рассказывают, что Зеленский не убежал. Так война уже шла, ты идешь в президенты, какой убежал? Как это ставить заслугу? Это что это такое? Ты сказал, избрался, ты взял ответственность. Иди вперед и гибни. К сожалению, это так. Я не хочу, чтобы Зеленский гиб. Я не призываю его гибнуть. Просто это так. У тебя другого выбора нет. Ты взял эту ответственность на себя. Неси тогда. Не просто пограбить, что ли, помародерничать. Тогда уже ты можешь погибнуть от суда украинского, а уже не от российской ракеты. Так тоже может случиться. Так. Они хорошо покопали в 60-70-х горах и выводили древний артефакт, который находили в земле, наконечник копий и стрел 10 века. 10 век это вообще, это детский сад, понимаешь? Там 5-6 тысяч лет у нас там есть вещи, понимаешь? 5-6 тысяч лет назад то, что там есть. Там, вот сейчас они майкопские вот эти курганы находят. Это курганы, которым там по 4, по 5 тысяч лет. Больше 5 тысяч лет, там под 6 тысяч лет. И они их прячут, уничтожают. Потому что история после потопа, после великого Кавказского потопа зародилась именно там. Поэтому на 99,99 тысячное, я уверен. Понимаете? Зародилась. И все это пытаются скрыть. Понимаете? В каждом народе в исламе говорится, что я каждому народу послал своих посланников. В каждом народе на этой земле есть потомки Ноя. Не все потомки Ноя. Потоп был не всемирным, а локальным на Кавказе. И в каждом народе есть потомки Ноя. В каждом на этой земле. Понимаете? И распространение шло вот так. И цивилизация была просто на вершине просто своего развития. Потом мы скатились к рабству, к людоедству, к убийствам, к войнам там, и всему остальному. Многобожию, когда человека мы боготворим там, и так далее. Всего этого не было. Так. Поздно, что чекисты и самчи. Ну, конечно, да, понятное дело. Конечно. Ясно, ясно, FG. Грузия, пример этого. Да, мы все на Кавказе, мы все автохтонные народы. На этой, ну, грузины не все, азербайджанцы туда входят, тоже автохтонные являются, абхазы, черкесы, дагестанские народы, чеченцы, ингуши, бацмийцы, ну вот мы все. У нас на этой земле при базовом глубинном языке у нас одинаковая основа языка, потом мы раздельно изучали, развивали наш каждый свои языки, и у нас на этой земле нету ни с кем больше связи. Ни у грузин некоторых, ни у азербайджанцев некоторых, ни у черкесов, ни у чеченцев, войнахов, ни у дагестанцев и так далее.
Ну нету просто. Мы автохтонные народы. Мы просто как с Луны свалились и вот там живем. А спустились мы все с ковчега. Понимаете? Это очень интересная история, и которую многие никогда не признают, пока снова не произойдет потоп. Ну, потоп больше Бог обещал не будет. Он сказал, что будет Иисус вернется на землю. И мы все ждем Иисуса тогда. Но до этого времени будет вот этот бардак, вот эта ложь, обман, просто лицемерие, грязь. Понимаете? И все, кто говорит это прямо, открыто, те враги, тех будут дискредитировать, обзывать дураками. Вот вместо того, чтобы просто меня ликвидировать, они устраивают то, чтобы меня связать с Россией. Чтобы я как будто агент России, они пробовали. Ну, удалось мне разоблачить, и то по воле Божьей. Да? Удалось разоблачить, и пока им не удалось этого добиться. Но они пытаются вот так представить. Работают по всем моим родственникам. Просто могли прийти и застрелить. Нет, это их не устраивает. Им нужно, что я говорю, нужно опорочить. Убить не надо. Надо опорочить. А потом убить. Сперва нужно, чтобы... А то, если я умру, то все, что я говорил, усилится в 10 раз, окажется правдой. Понимаете? А нужно по-другому это сделать. Это просто бесовщина, дьявольщина, сатанизм самый настоящий. Как-то так. Так. Друзья, я на этом свой стрим закончу. Прошу обратить внимание. Guten Abend, Мандерака, приветствую. На этом я свой стрим закончу, друзья. Спасибо, что смотрите, поддерживаете. И до завтра. Завтра у нас будет стрим на платформе открытого диалога информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия с Ахьядом Идиговым. Следите за анонсами. До свидания, успехов, Иван. И вам тоже. Всем. Слава Украине! Все будет Ичкерия. Ночи Андина ду, хираду. Ичкерия, йоу, шью, хираю. Адикюэль, машуэль. Всего хорошего. До свидания, друзья. Всего хорошего и вам, друзья, здесь, тиктоковцам. Так, я не выключил, что ли?